Всем привет, с вами Макс Бали, и сегодня мой взор пал на игру под названием Dante's Inferno, или же от Данте. И сейчас я вам о ней расскажу все, что я о ней знаю. Поехали! Игра, как гласит ИА, сделана по мотивам божественной комедии Данте Алигьери, в которой он сам путешествует по 9 кругам ада. Ничего общего, увы, с книгой нет. Все начинается с того, что главный герой игры, Данте, сидит тихим летним вечерком в лесу и занимается вышиванием. Крестиком. На груди. Нахрена непонятно, да вот только на этом кресте красного то ли от крови, то ли просто так цвета нам показывает не очень хорошего разрешения кат-сцены. Их в игре, скажу прямо, много. Но есть еще и очень хорошо реализованные, почти как вживую сделанные супер компьютерно-графические вставки. Очень мало. Буквально 2-3. Но о чем это я? После того, как Данте показал нам мастерство рукоделия, нам показывают, как какой-то патриарх приказывает крестоносцам завоевывать новые земли ради прощения грехов. Далее, местная власть дает нам возможность потренироваться в махании мечом-кладунцом на местных бомжах. Махай, мол, Данте, много их тут. Затем корабль врезается в здание, и нам дают возможность идти дальше. Здесь нам демонстрируют, что физика главному герою не помеха, и поэтому он может делать крутые 10-метровые двойные прыжки. Потом какой-то пьяница такая Данте заточкой в спину, появляется смерть и говорит Данте, что он много грешил и отправится в ад. А он такой типа, как, нам же обещали. Смерть в ответ, вас нагнули. И тут Данте рассердился и говорит, хер тебе в рыло, сраный урод! Достает заточку из спины, убивает смерть, гнет ее косу и оставляет себе как трофей. Потом он идет к своей возлюбленной по имени Беатриче, но находит ее мертвой и с голой сиськой. Тут игра как бы намекает, что она не столь важна, есть сиська. А теперь я раскрою всю соль игры. Я полагаю, что в разработчиках были только мужчины, им не хватало женской ласки, поэтому они сделали сисек больше, чем в God of War, клоном которой Dante's Inferno и является. Если вы мне не верите, то я проведу сравнение количества таковых в обоих играх. А теперь отвлечемся от сисек и перейдем к сюжету. После того, как Данте налюбовался своей неживой подругой, появляется ее дух, а потом ее забирает злющий Люцифер. Наш герой бежит за ним и попадает в ад, где должен будет пройти все 9 кругов. Итак, что же мы будем делать? В игре, помимо любования сиськами, мы будем убивать всякую нечистую нечисть косой. На наш выбор дают большое количество врагов, как-то просто души умерших или какие-то жердяи и козлолюди. У каждого свои приколы атаки, и каждого валить по-разному. Одних легче, иных тяжелее. Можно будет покататься на огромном Минотавре. В целом, игра очень захватывает. Можно полюбоваться отличными пейзажами ада. Есть возможность милостыни или кары. Первая прокачивает магический крест Данте, вторая косу. Можно миловать и карать абсолютно всех противников, но есть еще и специальные души известных людей, из которых сфер добра или зла выпадает больше. Иногда встречаются довольно сложные головоломки, местами игра ужасно тяжелая. А в конце вам уготован сюрприз в виде большого чертового хера. Серьезно, вот посмотрите. Графика довольно неплохая. Сюжет кончается попаданием Данте в рай. Ну а с вами был Макс Бали. Карайте и милуйте. Пока.